хвалить деревьев. Воет вьюга день и ночь, ветер гонит снег. Но ветру снег кричит с дороги прочь. Вьюга воет, ветер свищет, набирая силы снова, осыпая острым снегом старца, нищего, слепого. Ежедневно у мечети встретим нищего с сумой. Просит осенью и летом, и весною, и зимой. Трудно жить на белом свете. Где найти людей хороших? Так подайте только грошек. Нет, не рубль, а только грошек. Коль на то пошло, скажу я, был он прежде богачом. Ел он сладко, пил он сладко, не заботьтесь ни о чем. Жил в почете, жил в довольстве, на пуховой спал постели. Астрахань, Казань, Касимов перед ним благоговели. А какие были лавки у слепого старика! Все купи, что сердцу любо, ситца, сукна и шелка. А коляски-то какие, кони-то гнедые! А какие лисьи шубы! Ох, и шубы меховые! Славно было! Ну а ныне посмотрите на сумму, на его нагое тело, дайте что-нибудь ему! Угождали богатею все мулы со всей округи. За него молились Богу, словно преданные слуги. Перед ним они кривлялись, лизоблюды и лгуны, по его приказу мчались, как лихие скакуны. Где, друзья, его богатства? Где они, кривые души? Где они? Куда сбежали все айнуки и ахмуши? О, как больно! О, как трудно! Сострадание где найдешь? Только грош ему подайте. Нет, не рубль, а только грош. Ежедневно у мечети он протягивает руки. На него мула не смотрит, разве изредка от скуки. То-то, деньги есть, и в дружбе все клянутся, тут как тут, а монетами не